а также с великим и радостным праздником в честь похвалы Божией Матери. Сегодня этот праздник празднует весь мир, и новый стиль, и старый стиль, все соединились вокруг, потому что един пастырь и едино стадо. Это событие символически дано нам с вами, потому что каждый человек испытывает в своей жизни гонение от врага рода человеческого дьявола, а также возмущаемые люди от дьявола приносят много беды и горя окружающим не только возле себя, но даже в других странах мира, что и сегодня нам рассказывает этот праздник. На Константинополь всегда было зависти людей, потому что они хранили до определенного времени святую соборную и апостольскую церковь. Императоры, конечно, были разные, были отступники, как и в Риме, как и в наши времена, в наших странах, и были глубоко верующие люди. И когда дьявол не может терпеть того, что совершается молитва, пост, любовь друг к другу, уважение, он возвязает гонение на Святую Церковь. Потому что, как сказано в Евангелии, вы слышали, что дьявол оставил Иисуса Христа до времени, после того, как Христос Спаситель мира отверг искушения, которые были после того, как Господь После крещения удалился в пустыню и пришел с пустыни. Он посмеялся, думал, что он причинил какое-то зло, хотя мы знаем, что это должно быть распятие Христа Спасителя мира, гонение на святых апостолов. И до сегодняшнего дня он верный в чад Церкви Христовой, причиняет всякого рода испытания. Пазрой пошел войной на Константинополь. Патриарх Сергий взял харухи, частицу древа Господнего икона Спасителя Божьей Матери и проходил по стенам города Константинополя. Их было очень много войск, а греку было маленькое число. Но наша сила в нашей немощи. Потому что когда человек не надеется на свои силы, а уповает на милосердие Божье, как мы видим и в Ветхом, и в Новом Завете святых людей, тогда Господь приступает к нам и защищает нас от всякого врага и супостата. Была тяжелая война, но Господь сохранил свое стадо, свою церковь. И после этого было всеночное бдение, похвали Божией Матери, и читался и пелся Акафист, радуйся, невеста не невестная. Слово Акафист переводится как неседание, то есть стоя на коленях, мы должны стоять перед Господом и просить у Божьей Матери, также и в Спасителя, и в других угодников Божьих, которые близки к нам по духу, по роду нашей жизни. Поэтому и Святая Церковь установила и до сегодняшнего дня, Пятая Суббота, она дает нам возможность еще более общаться с Божьей Матерью. Господь сохранил и Церковь, город Константинополь и верующих людей. Мы с вами имеем, дорогие братья и сестры, явные примеры. Прошло уже 17 веков, прошло больше, потому что постоянно враги нападают на страны, нападают на нас. Но есть здесь и еще духовный смысл, потому что враг рода, человеческого дьявол всегда воюет против человека, против Христа, потому что мы образ, и подобие его есть. Но тут кто кроток и смирен сердцем, как Божья Матерь сказала, презренно смирение рабы своей, я. дьявол не может успокоиться, что есть столько верующих людей. Он имеет уже большой стаж лукавой деятельности, в наших силах аж восемьдесят 80 скорбь и болезнь. Он искусный искуситель и враг рода человеческого, поэтому он под видом и благодеяний, и миролюбия, и жертвенности. Он принимает все образы, лишь бы только совратить человека. Например, когда человек что-то делает доброе, впоследствии он начинает гордиться. И кто-то ему не отдал чести, кто-то к ним не преклонился. Тогда человек начинает злословить, начинает всячески угрожать, начинает говорить, что он не будет больше помогать. И мы должны помнить, что Господь никогда не оставит нас. А все то, что говорят сегодня, сильнее мира сего, и просто люди, они не могут ничего сделать. Но в нашей немощи прославляется имя Господне. Поэтому в эти святые дни Великого Поста Церковь предлагает нам покров и защиту от Божьей Матери. которые скорая помощница. Когда вы читаете в дома этот всеми любимые кафе, вчера церкви, насколько глубоки по своему смыслу эти изречения. Святая Церковь говорит, что преподобный роман Сладкопевец написал эти тропори, особенности, в сбранной воеводе, то есть она собрала. Все воинство Христово соединилось, церковь земная воинствующая и небесная торжествующая с ангелами и со всеми святыми. Они выступают на защиту нам. Об этом всем свидетельствует святый апостол и евангелист Иоанн Книги недоступны нашему умозрению, недоступна к нашему пониманию, есть очень много сравнений, когда они выходят навстречу нам и защищают нас. Да и что говорить о Апокалипсисе, который, как я сказал, недоступен, но у каждого человека в жизни были моменты, казалось бы, все, нет возможности жить. Нет больше терпения вытерпеть, откуда не возьми. Господь посылает свою помощь. Как я уже сказал, мы должны надеяться не на себя. Потому что мы можем сделать? Ничего абсолютно. Сегодня ты весел, все у тебя есть, живешь роскошно, а к вечеру плач, рыдание, гроб, и тут же приступают злые ангелы, которые уносят души таких людей. Поэтому, дорогие братья и сестры, у нас есть врачество, против которого не может устоять враг рода человеческого дьявола. Род сей лукавый изгоняется только постом и молитвой. Будем продолжать, дорогие братья и сестры, две последующие седмицы, особенности страстная седмица. Она глубока по значению потому что Христос Спаситель мира страдает за меня, за каждого вас в отдельности. Он умирает, как у человек. Но, якобы Бог всесильный, своей десницей Он воскресает из мертвых для того, чтобы возвести нас в тихую пристань Царства Небесного, где есть соправительница своего Сыну, Богу, Пречистая Дева Мария, которая непрестанно пребывает с нами. И я же молитвами Господи Иисусе Христе Боже наш, сохрани Святую Церковь нашу, страну нашу, верующий народ и неверующий в разуме, настави их на путь истины, приложи печаль нашу на радость и дай торжество веры православной во все веки. Аминь.